Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами Елена, ваш домашний лекарь-аптекарь. На улице осень, слякоть и грязь. И мы опять вступаем в пору болезней, в пору насморка, боли в горле и кашля. Тема сегодня о кашле, о важных напоминаниях, связанных с кашлем. На моем канале YouTube «Ваш домашний лекарь-аптекарь» уже есть несколько очень популярных видео, которые вами были признаны, которые вам понравились. Многие подписались именно по тем видео на мой канал, многие писали хорошие комментарии, давали свои дополнения к этому видео, как лечатся, как справляются с кашлем. Сегодня я вам дам самые простые, самые актуальные советы, чтобы не кашлять в эту осеннюю, зимнюю, весеннюю пору. Итак, поехали. Значит, сегодня речь не о аллергическом кашле, вот как у меня, он примерно вот так выглядит, этот кашель, так звучит. Мы сегодня не будем говорить о людях-аллергиках, астматиках, с хроническими заболеваниями, а сегодня говорим о простых, о нормальных людях, которые могут простыть и заболеть кашлем и кашлять. Значит, что делать, чтобы даже вообще не кашлять? Только вы почувствовали, что у вас что-то не так с горлышком, першит, осиплость, болит, уже когда будет болеть, оно уже точно будет у вас кашель. И когда у вас только течет нос или он только заложился, в первую очередь берем и лечим наш носик и наше горлышко. Потому что если вы запустите этот момент, вам придется лечить кашель. И, как правило, вы все кашель лечите неправильно. Почему? Все приходят в аптеку, вот здесь у меня все от кашля. И просите у фармацевтов: дайте мне, пожалуйста, от кашля таблетки, микстуры, сосательные леденцы. И аптека, как правило, вам дает все. Некоторые фармацевты умудряются бессовестным образом даже не спросить, какой у вас кашель, сухой или мокрый, и грузят вас лекарствами на все виды кашля. Кашель неправильно лечить сиропами, таблетками и сосательными леденцами. Кашель – это симптом заболевания. Если у вас проблемы с носиком и с горлом, пока вы не устраните вот здесь проблемы, не стоит лечить кашель, потому что, объясню тоже почему. Вы можете неправильно разобраться, какой у вас кашель. Иногда кашель может быть сухой, иногда кашель может быть мокрый, а иногда и смешанного типа. И неправильное лечение кашля будет вам давать плохие результаты. Вы будете долго лечить свой кашель, и ничего хорошего из этого у вас не выйдет. Вообще кашель, посмотрите мои предыдущие видео, там они огромные, подробные, как лечится такой вид кашля, что за виды кашля есть, как правильно лечить, что делать. Но первые вот эти рекомендации: лечим носик, лечим горло, это касается и взрослых, и детей. И кашель автоматически проходит. Но запаситесь терпением. Горлышко и носик нужно пролечить в течение 5 дней. Как же их пролечить, чтобы не дойти до кашля или быстро убрать кашель? Для носика вы можете брать самые простые спреи на уровне того же ксилометазолина. Дорогие друзья, я вам рассказываю действующее вещество. Потому что вы меня смотрите по всему миру, и у вас лекарственные препараты в ваших конкретно аптеках
совершенно по-другому называются. Не так, как у нас в Молдове, на Украине или в России, или же в Белоруссии, Таджикистане, Киргизстане. За границей Америка, Германия, Великобритания. Откуда вы меня смотрите? Турция меня смотрит, Объединенные Арабские Эмираты меня смотрят. Там совершенно другие лекарства. Поэтому в моих видео всех я говорю действующее вещество. Это вещество, которое написано под торговым названием крупными буквами, где написано меленькими буквами. Например, простой ксилометазолин, дешевые спреи и капельки, они могут называться бикстоним, биксоксилометазолин. Далее, какие у меня еще названия есть? Может быть, виброчил, то есть разные препараты. Берем самое простое и не забываем, что носик можно брызгать не больше 5 дней, потому что все спреи, все капли на основе оксиметазолина, действующего вещества, ксилометазолина, они капаются 5 дней. Если вдруг не прошло, то вы можете поменять ксилометазолин, заменить на оксиметазолин. И тоже не больше 5 дней. Еще очень хорошую рекомендацию я могу вам дать по поводу вот таких вот ингаляторов. Я уже вам показывала их. Быстренько покажу. Это вот такие мини-ингаляторы на травах. У кого нет аллергии на травы, вот он так выглядит. Вы его вставляете в носик и делаете 6 глубоких вдохов. И так в течение дня до 6 раз. Это можно и взрослым, и деткам, но у каждого члена семьи должен быть такой мини-ароматический ингалятор, потому что мы ставим носик, чтобы не заразить всю семью. Далее лечим горлышко. Самое эффективное для нашего горлышка – это спреи. Не таблетки сосательные, да, и они эффективны, но спреи намного эффективнее. Я заметила по отзывам людей, поэтому брызнуть горлышко – это больше эффекта, быстрее вылечитесь. Но не все это умеют делать. Я тоже, кстати, не умею брызгать горло. Хотя мои дети выросли только на спреях. Они сами говорили и просили: мам, давай нам только спрей. Простой ингалипт на основе хлорофилина, вытяжки из листьев эвкалипта. Самый простой и эффективный и недорогой. Значит, дорогие друзья, вы меня поняли. Мои дорогие пациенты, клиенты, все, кто заходит в нашу аптеку, лечим, чтобы не кашлять, горло и нос. Плюс температура в комнате, где вы живете, должна быть не больше 22 градусов. Там должен быть свежий воздух и хорошая влажность. Если у вас нету психрометров, которые определяют влажность воздуха, нету специальных термометров, в которых тоже показывается влажность воздуха, вы должны ее сами создать. Как? Если отопительный сезон и батареи, положите влажное полотенце на батарею, но его нужно будет менять. Поставьте вазу с цветами. Полезно для глаз, для души и для всего здоровья самого себя и всех членов вашей семьи. Плюс заведите комнатные растения. Вовремя их поливайте, и у вас будет нужная влажность в комнате. Эти советы касаются и ваших деток. Плюс из простых советов, какие растения должны быть у вас в комнатах возле ваших кроватей. Это алоэ цветок, каланхоэ, герань, если у вас нету на герань аллергию. Что делают эти цветы? В радиусе, вот, например, ваш цветочек, допустим, полметра. Этот цветочек,
который полметра в высоту, в ширину, он вокруг себя в радиусе 1,5 метра обезвреживает воздух и наделяет его полезными фитонцидами. Вот эти цветы, которые я перечислила, годятся в комнате для деток и для взрослых. Герань, если у вас нету аллергии. Вот, например, у меня на многие вещества есть аллергия, а на герань нету. И у меня герань растет. Вы видели в моих видео, даже с розмарином у меня растет герань. Что еще можно порекомендовать, если заболели ваши махонькие детки и подкашливают? Детки до годика. Возьмите 2 крупные обычные репчатый лук. Обычный лук. Белый, красный, не имеет значения. Когда малыш ваш уснет, разрежьте эту луковичку и положите у его подушечки. Он будет спать. Глазки будут закрыты, слезотечения не будет, но он напитается фитонцидами и пролечит себе всю верхнедыхательную систему. Вот такие советы были для вас. Чтобы подытожить, давайте я их напомню. Чтобы не было кашля, или если он только начался, не терять время. Лечим носик, горло, увлажняем воздух в комнате, обеспечиваем температуру не больше 22 градусов для взрослых и детей, а когда спим, даже 19 градусов. Регулярно проветриваем комнату, устраиваем сквозняки, сами выходим со сквозняка и хорошо перед сном проветриваем. И в течение дня полезно где 3-4 человека, чтобы 3-4 раза комната напитывалась свежим воздухом. И тогда вы все будете здоровы, не будете кашлять, а аптека не будет на вас зарабатывать деньги и лечить вас неправильно. А с вами была Елена, ваш домашний лекарь-аптекарь. Кому было полезно видео, поставьте мне, пожалуйста, лайк. Вам не сложно, а мне очень приятно. Поделитесь этим видео с всеми вашими друзьями, потому что все сейчас начнут неправильно лечиться и болеть. А мы же хотим быть все здоровенькие, детки, взрослые, все-все-все. На этой положительной ноте пожелаю вам крепкого, отменного здоровья, чтобы ничего не омрачило красоту осени. Осень – прекрасная пора. Я прощаюсь с вами до следующих видео.